ничего, встретили нас нормально. Накормила у нас, приду, нам предлагала, чтобы поели. И что рассказала? Довольно своей властью, что и бросили там. Эвакуация была их не там, голова селерады их не сел сил, машина уехала, она недовольна. Сидела под обстрелами такая женщина 72 Отчаянная вообще стволка работает, она говорит, мне похрен. Я буду говорить, ну что. Ну я то ее в подвал там спрятал их там было трое. Мать ее лежала там на кровати, ну, 90 лет, она не ходячая вообще. Ну что, есть валют? Живут это сколько там? Рассказывала она одно, что пенсии мало, не хватает. Там ее бросили, не эвакуировали никого. Такая добрая женщина, ну, не сказать, что она там злая. И потом ты побачил ее по телеку. Да, потом я бачил ее в ТикТоке, и она уже совсем другие вещи рассказывала, что они пришли освободить, или освободили, спасибо вам, ребята.